плачешь. Одна за шиворот залезает, и вторая на лице. И ты думаешь, что уже не так хорошо, как вначале. Понимаешь? Вот я не знаю, ребят, что это за угроза, а? Ну просто, ну давайте, ну сейчас быстренько. Стоит ли нам ее опасаться, на самом деле? Или не надо опасаться? Ну, я не знаю, смахиваешь. Или, может быть, мы настолько большие и крутые, начинаешь трястись, что нам я начал трястись плечами. Я начал трястись плечами, чтобы таракан из-за шиворота вывалился из рубашки на пол. Я начал трястись. А этого я сбил руками, которые на лице. Я думаю, ну как же быть? И они подумали, что я сучусь, эти же африканки. Что я пытаюсь пройти к выходу. Вот я прошу, я к вам знакомлюсь. Вот я в другой, третий кабинет. Стоп! Блядь! Твою ж двери, мать. Ты что делаешь? У нас зеленый горел! Ты какого хуя лезешь-то, блядь? Дружище, запиши мой телефон! Thank you.
Нет, что пишет? Помнишь? Нет. Ангелик, Леша, это вот твоя интонация. Короче, три часа. Что это за херня была? Тихо. А ты что лезешь-то? Леш, а что ты лезешь? Закрой окно. А ты что лезешь-то? Я не понял. Я хочу сказать, что ты лезешь. Леш, ты едешь с кем? А я зачем ему ходить? Я тебе так говорю. Выйдешь, да? Ты мне объяснишь? Нет, и как ты объяснишь? Ты будешь драться? А, ну понятно. Леш, не лезь к нему. Я тебя прошу, не лезь к нему, Леш. Леш, не надо машину ломать, он Леш. Он пьяный, что ли, мудак? Леш, что творишь? Сидишь с детьми, Леш. Закрой окно, дебил, блин. Ты едешь с детьми. Окно закрой. Окно закрой, я тебе говорю, в машине. У тебя ребенок больной едет. Закрой окно, тебе еще раз сказать. Ну и что больной, если закрою. Где он там есть? Тебе что, заняться нечем, я не понимаю. Твою-то мать, что ты делаешь, Леш? У тебя регистратор есть, Леш. Ну я вижу, что у меня регистратор есть. Леш, ты зачем нарвался? Он пьяный, Леш. Ты же он пьяный, Леш. Ну что, давай поговорим, не что? Не надо, Леш, открой окно, да. Пожалуйста. Давай поговорим. Леш, не надо. На, закрой окно, я сказал. Дебил, блин. Сука, я тебя дам, блин. Ты что делаешь? Идиот вообще. Из-за чего, блин? Леш, ну зачем ты это делаешь, да? Не могу, ты дебил, что ли, я не пойму, больной, что ли? Вон, блин, дебался нахуй отсюда, понял, блин? Тихо, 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 Леш. Ну, сама, подними, сейчас поговорят с ним. Пьяный? Бухой вообще. Запиши правду эти. Телефон мне. Телефон запиши. Номер. Скажи номер пьяный.